Солнце брызжет лучами, искрит, и на город корчится. Понедельник. Работа. Вставай и ныряй в толпу. Я же в курсе, малыш, чем все это снова кончится. Что ты просто уйдешь, оставив меня одну. И ведь ладно бы уход не имел пункта назначения, был из серии «Sorry», но я ничей. Но такие вот фишки приводят всегда к истерике, я ведь знаю, что ты опять будешь с ней. Я ведь знаю, она к тебе как постила ластится. Ночь стекает по скулам, как виноградный сок. Ну какие обряды, деточка, что ты? Какие таинства? Даже черт сломит ногу, ступая на твой порог. Я не то что рискую, но тоже грешна порядочно. Все мальчишки, чужие руки, глаза, вино. И мы сходим на нет, и мы по наклонной катимся, все пытаясь извлечь то чувство, что нас сожгло. Вечерами, любуясь на ссадины и ранения, я бинтую ожог надежды, что, может, ты наконец-то решишься, и все, отогнав сомнения, наконец-то заполнишь собой пустоту внутри. Только время идет. Обида не жжет, но копится. Я ее разбавляю кофе, встав поутру. Я ведь в курсе, малыш, чем все это снова кончится. Что ты просто уйдешь, оставив меня одну.